В Европе с каждым днем увеличивается число мусульман, и было бы ошибкой полагать, что это лишь те, кто приезжает из Северной Африки или с Ближнего Востока. Число верующих растет и за счет так называемых коренных европейцев, которые находят себя в исламе. В Испании мусульмане говорят о возвращении к истокам, правда не упоминая слово «реконкиста». Силой менять религию никто их не заставляет. Со времен падения Гранады и победы над халифатом прошло более 500 лет, и теперь в столице Андалусии снова высятся минареты, а людей в мечетях все больше. Не исключено, что людей, сознательно принявших ислам, в Испании больше, чем в остальных европейских странах. Это во многом обусловлено испанской историей, которая неразрывно связана с исламом на протяжении тысячи лет. По моим собственным оценкам, число новообращенных мусульман в Испании достигает 100 тысяч человек. В нашей мечети каждую неделю 2 или 3 человека принимают ислам. Число новообращенных мусульман приводится весьма приблизительное. По данным французской газеты «Монт», лидирует все-таки Германия, Испания позади. Но если брать другой показатель, соотношение между общим числом мусульман и теми, кто перешел в ислам из христианства, то тут Испании равных нет. Об исламизации Европы говорят давно. Еще в начале 90-х исследователи объясняли, что этот процесс необратим. Но и после 11 сентября число европейцев, перешедших в ислам, не уменьшается. Сами новообращенные объясняют это просто. Ислам – это не просто религия для одного народа, это религия для всего человечества, принесенная последним пророком, посланным Аллахом. Есть и те, кто наоборот из ислама переходит в христианство, но таковых в разы меньше, чем новых мусульман. Социологи называют это культурной интеграцией, естественным цивилизационным процессом. Но далеко не все так просто. Самый яркий пример – нешуточная борьба во Франции с мусульманскими традициями, которые не сочетаются с принципами самого государства. Мы не можем допустить, чтобы в нашей стране были женщины, заключенные за сеткой паранджи, оторванные от общественной жизни, лишенные самоопределения. Это не имеет ничего общего с тем, как достоинство женщины понимается во Франции. Но если Саркози ищет достойный компромисс между культурами, то другие этого делать не хотят. В каждой европейской стране существуют политики, предупреждающие об исламской угрозе и призывающие с ней бороться всеми средствами. Фанатиков хватает с обеих сторон. С одной стороны борцы с карикатурами, с другой ультраправые партии, недовольные строительством мечетей. Взаимопроникновение культур многие воспринимают как поглощение исламом христианства или как исламскую реконкисту. И неспроста в новом составе Европарламента стало еще больше ультраправых. Евгений Бунтман, «Окно в Европу».